Друзья, всем привет! Наше лето началось с очень интересных событий. С операции, которую провели украинские спецслужбы и которая войдет во все учебники по военному делу. Называется она «Паутина». Известно, что этой операции готовилась 1,5 года. Беспилотники, которые привезли на фурах, внезапно атаковали дальние аэродромы, где базировались стратегические бомбардировщики. Судя по роликам очевидцев, дроны запускались с фур, припаркованных на трассах неподалеку от авиабаз. Мы знаем, что беспилотники и даже контейнеры, в которых они находились, управлялись дистанционно. Под атакой дронов оказалось сразу 5 областей: Иркутская, Мурманская, Рязанская, Ивановская и Амурская область. Если Мурманская область находится все-таки ближе к Украине, да, то Иркутская область это уже Сибирь, а Амурская область это уже самый дальний восток страны. В каждой из этих областей базируется авиабаза российской стратегической авиации. 3 так называемой ядерной триады России. Ядерная триада – это вот все военные силы, сухопутные, морские, воздушные, которые оснащены ядерным оружием. В этой операции украинские атаки достигли только 2 целей из 5. Да? Это Иркутская и Мурманская область. Но это уже очень много. Дроны долетели до, значит, авиабаз Белая, Иркутская область, и в Оленегорске, это уже Мурманская область. Там традиционно базируются одни из самых серьезных российских стратегических бомбардировщиков. Сколько именно было уничтожено, нам до сих пор неизвестно. Министерство обороны говорит о том, что было уничтожено несколько единиц. Украинская сторона заявляет о том, что был уничтожен 41 самолет. В общем, скорее всего, истина где-то посередине. Сразу скажу, что в Амурской области, в той области, куда дроны не долетели до авиабазы, да, где дроны не долетели, целью был аэродром Украинка. И там тоже базируется бомбардировочная авиационная дивизия. И атака в Амурской области сорвалась из-за того, что фура загорелась прямо на трассе Хабаровск-Чита. К этой операции, к тому, что будет такое масштабное нападение, никто не был готов. В момент атаки, значит, в Иркутской области царил полный хаос. Дальнобойщики там дроны ловили буквально руками, непонятно почему. Никаких военных или любых других представителей правоохранительных органов рядом с фурами не было. Еще раз повторю, операция проводилась дистанционно, но по большому счету нас сейчас не интересует, как именно проводилась эта операция. Нас интересует, возможно ли подобная операция на нашей территории, на территории Республики Саха. Второй вопрос, который нас интересует, зачем это нужно было бы Украине. И, соответственно, третий вопрос, что может оказаться под прицелом. На первый вопрос я отвечу так. Теоретически подобная операция, подобная паутине на территории Республики Саха возможна. Такая операция возможна вообще где угодно. Украинцы уже показали, что они ведут боевые действия глубоко внутри Российской Федерации. Другой вопрос, что эта операция сложно технически выполнима у нас, но тем не менее все равно она возможна. Почему достаточно сложно такую операцию будет реализовать у нас? Во-первых, Якутия – это огромный малонаселенный регион с достаточно тяжелыми климатическими условиями, и у нас очень ограничена транспортная доступность. У нас просто нет дорог. Дороги у нас есть сухопутные только летом и только зимой. Ну и дороги наши находятся в отвратительном плачевном состоянии и зимой, и летом, и весной, и осенью. Поэтому въезд будет очень затруднен на таких огромных фурах. Тем более сейчас, после того, как Украина провела эту операцию, федеральные трассы, они, наверное, будут особенно контролироваться структурами МВД и ФСБ.
Более вероятный сценарий – это сборка дронов на месте. Сами дроны или комплектующие к ним совершенно спокойно можно заказывать на китайских сайтах, на том же самом Алиэкспресс. Через третьи лица можно покупать, да, и корпуса, как это делается сейчас в Якутске, предприятием Саха печатаются на принтере, а там уже несложно найти технического специалиста, который бы их потом собирал. Вот. Но это какой-то уже другой вопрос. Да? То есть на первый вопрос, возможно ли операция, подобная паутине у нас в Республике Саха, ответ будет положительный. Да, она возможна. Тем более никто не знает, не завезлись ли уже эти дроны на территорию Республики Саха и не ждут ли они просто своего часа. Никто этого гарантировать не может, что такого не будет, вот, что такого нет. Поэтому, да, возможно. Второй вопрос, зачем это Украине? Почему Украина теоретически, ну или связанные с ней группы, теоретически может заинтересоваться такой операцией в Республике Саха, несмотря на всю сложность, несмотря на климатические условия, несмотря на бездорожье, несмотря на отдаленность, малонаселенность и так далее. Да? Я лично считаю, что, во-первых, это будет иметь очень сильный психологический эффект. Война и так уже идет на территории всей Российской Федерации. На протяжении 3 лет атакам подвергается Курская область, и даже Москва, и Новороссийск. Вспомним атаки дронов в Башкортостане, в Татарстане, а вот сейчас и Иркутская, и практически Амурская область. Если такое произойдет в Республике Саха, то это будет очень сильным психологическим давлением. Во-первых, показать, что Украина может воевать на территории всей Российской Федерации, а во-вторых, показать, что федеральный центр никак не может защитить отдаленные регионы. То есть таким образом они покажут, что ни один регион не избежит войны. Но на самом деле это правильно. Коль скоро Республика Саха, называя жители Республики Саха и ее власти говорят о том, что они входят в состав Российской Федерации, ну то есть являются частью Российской Федерации, а Российская Федерация ведет войну с соседним государством, с Украиной, то, пожалуйста, получайте эту войну на своей территории. Вот. Во-вторых, почему Украина еще может быть заинтересована? Потому что это очень будет иметь серьезный экономический удар по Российской Федерации. И этот удар, серьезный экономический, может помочь остановить эту войну. Мы прекрасно знаем, что все, что у нас добывается, все это вывозится, все это продается за рубеж, и все эти миллиарды рублей, которые Кремль зарабатывает в Республике Саха, они в виде ракет, в виде оружия отправляются на войну в Украину. Кроме того, наши предприятия работают на войну. Тот же Саха-дрон, о котором я говорила, резиденты технопарка, они производят дроны, которые отправляют на войну, производят квадроциклы. Помимо этого целая армия волонтеров работает, которые доставляют в боевую зону все, что можно, в том числе и дроны, и квадроциклы, и технику такую, как УАЗики, там, мотоциклы. Все это, и даже оружие, которое собирают у людей. Вспоминаем эту компанию «Сдай оружие» на СВО. Да? То есть практически все там, кто в этом задействован, они все работают на войну. Да, и с точки зрения страны, которая обороняется, и у которой ежедневно погибают десятки мирных жителей и военнослужащих, это такая операция на территории Республики Саха, она будет вполне законна. Обвинять в этом Украину в этом случае будет глупо. Сейчас мы подошли к вопросу, что в таком случае может попасть под удар. Ответ будет такой: все предприятия, которые представляют для России экономическую ценность. Например, Нерюнгринский угольный разрез. Крупный промышленный объект, который экспортирует уголь
в Китай. Чистая прибыль в 2024 году была 22 миллиарда рублей. Например, Алроса. Да, объекты в Мирном, Айхале, Удачном приносят чистую прибыль Алросе. За прошлым году она, конечно, снизилась, за прошлый год она, конечно, снизилась, но и тем не менее все равно почти 20 миллиардов рублей. Тот же Сургутнефтегаз, который добывает нефть в Республике Саха. Чистая прибыль этой компании почти 1,5 триллиона рублей. Помимо этого, целями для поражения могут стать другие газопроводы, например, та же самая инфраструктура ВСТО, нефтебазы, хранилища горюче-смазочных материалов и железнодорожные узлы. Станции Нерюнгри, линия Беркакит-Томот-Якутск, вот, ну и разные порты и речные терминалы. Все это может стать объектами для нанесения ударов украинской стороной. Если все то, что я перечислила, это вот маленькое количество предприятий, все это вывести из строя, то Украина нанесет очень ощутимый удар по экспортной выручке Российской Федерации. Пострадают ли люди? Да. Я считаю, что этому не стоит удивляться. Сегодня, вот как я уже говорила, очень много людей работает на войну. Сегодня вы плетете сети, грубо говоря, да, покупаете дроны для того, чтобы они убивали украинцев. Завтра ждите, что к вам тоже прилетит ответный удар. Украинцы имеют на это полное право. Я, конечно, ни к чему не призываю. Я говорю о том, что нужно быть к этому готовы. Если вы ведете войну, то будьте готовы к тому, что вам ответит. Вы должны понимать, что от этого сейчас не застрахован никто. После того, как мы увидели, что Украина вполне может вести войну глубоко на территории Российской Федерации. Вот. Единственное, я хочу сказать, что чем быстрее жители Республики Саха осознают, что не нужно участвовать в этой преступной войне, нельзя, что нужно всеми способами избегать участия, если они работают там на этих предприятиях, подобных Сахадрону или там изготовлению квадроциклов, да, то нужно увольняться, не работать, не участвовать, не идти на эту войну, не сдавать оружие на СВО, да, как это называется в России, не давать никаких денег, не донатить, да, отказываться от ежемесячных выплат, которые берут на предприятиях. В общем, нужно всячески саботировать эту войну и даже косвенное в ней участие. Чем быстрее люди это поймут, тем скорее, я надеюсь, война это закончится. Вот. Что еще я хотела сказать по поводу этой операции, спецоперации «Паутина». Сейчас я поговорила с нашим земляком, всем вам известным, Владиславом Амосовым, настоящим патриотом Республики Саха. И прошу посмотреть это небольшое интервью. У нас с ним взгляды немножко расходятся на ситуацию, и тем не менее мы смотрим в одну сторону. Влад, я хочу задать тебе 3 вопроса, которые связаны с этой операцией «Паутина», которую Украина провела на территории Российской Федерации. Значит, такие вопросы. Возможно ли подобная операция на нашей территории, на территории Республики Саха? Второй вопрос, зачем это Украине? И, соответственно, что у нас на территории республики может оказаться под прицелом? Давай. Возможно ли Добрый, подобная да, операция на нашей территории? добрый день, да. Здравствуйте. Ну, как это, Украина показывает, что она может все, да, на любой территории, там, неважно, охрана, не охрана, как бы, они могут все практически. Просто их миролюбие просто зашкаливает, да.
Они давно это могли сделать, но в силу своего там политических решений, и тут, как говорится, ситуация созрела. Их это достали, эти бомбардировщики, которые кошмарят мирное население. Они начали решать проблему. Ну и также по мере развития этой войны, сами видите, что все развивается в сторону ухудшения, да, как бы. И в любом случае они доберутся до республики. Любая война заканчивается разрухой и гуманитарной катастрофой. Любая. И это не будет исключением. До республики, я думаю, они доберутся, потому что республика, как скажем так, мало населения и очень много богатств идет на войну оттуда. Все это золото, все это алмазы, нефть, газ, который добывается у нас, идет на войну. Для населения там остаются копейки, и в принципе население как бы, даже если будут сопутствующие какие-то потери, там, ну, кто-то замерзнет или там продуктов не будет, то это будет минимальный ущерб. И в этом отношении республика является прекрасной как бы законной целью. Ну Тем подожди, более добывается все на экспорт и все на продажу и для войны. ну сложно же будет ее реализовать. Вот в таком виде, в котором она была реализована сейчас, 1 июня. Э, Конечно, они не будут повторяться. Ну вот сейчас же подорвали Крымский мост, это совсем другая как бы история. Там ходят слухи, чуть ли не пешком ходили водолазы под водой. Как бы, то ли подводная лодка была, ну, как бы слухов много. Но сам факт того, что Украина может все, да, как бы в республике очень сильная украинская диаспора. Как бы. Поэтому что-то разузнать, что-то кого-то отправить, кого-то попросить, я думаю, проблем никаких. И я почти уверен, что во всех многих техногенных катастрофах, которые будут происходить в силу износа, в силу того, что не хватает специалистов, Москва будет обвинять, да, Украину в любом случае. Будет искать украинский след, хотя в республике справляются и без Украины. Что дорог нету, жизнь ухудшается, инфраструктура как бы уже в руинах, а еще плюс нехватка сейчас денег и нехватка специалистов, которые в большинстве своем ушли на войну, то это приводит к тому, что, наверное, и без Украины мы сами справимся с Ну, разрухой. слушай, все-таки я считаю, да, что очень сложно провести такую операцию, потому что у нас нет дорог. Допустим, фуры к нам особо не заедут, тем более сейчас, ну, понятно, что, допустим, операция уже готова, и она ждет только своей реализации. Ну, к примеру, да, сейчас на территории Республики Саха. Все возможно же, да? А более, мне кажется, ну, все равно как фуры завести, это все равно как-то тяжело, да, мне кажется, как-то маловероятно. А сборка на месте возможно вот таких дронов? Да все возможно, ну смысл как бы, да, у нас как бы, что бомбить этими дронами, у нас нету таких легких целей, да, у нас хватает людей, то, что дорог нет, это тоже плюс, как бы, да, что по ним-то никто не будет уходить. Вон тайга большая, как бы, попробуй найди. Тем более все эти протяженные линии электропередач, протяженные нефти и газопроводы охранять невозможно. И достаточно перекрыть, Якут замерзает, там, достаточно еще что-то сделать, еще какая-то очередная катастрофа. И все как бы. Ведь достаточно там э, обесточить, и добыча алмазов останавливается. Она очень энергозатратна. Как бы. Достаточно перерезать железную дорогу, останавливается добыча угля. Ну, таких нюансов много. Если все Украина знает, и в принципе в любой момент она может как бы ударить экономически. Но пока вроде еще как какие-то идут, скажем так, ну, пытается все-таки мирно, как бы, да, там, не гражданское население не задействовать, в отличие от России, как бы. Но рано или поздно, когда уже от войны все устанут, они применят, потому что в любом случае война заканчивается крахом экономики. Мгм. Ну, сейчас и так уже в России экономика на ладан дышит, да, и достаточно небольшого усилия, чтобы она окончательно рухнула. Ну, короче, сейчас, минуточку, минуточку.
Получается так, что такая операция у нас на территории республики возможна, да? Второй вопрос, ну ты уже частично ответил на него. Зачем вообще это нужно Украине? Зачем Ну, это нужно да, Украине? ну да, да, да. Да потому что я же, как м, очень много денег идет с республики на войну. Очень много. И эти деньги вполне, если их не будет, то республика, в принципе, не пострадает, да? Чтобы содержать там миллион населения, много денег не надо. А добывается, ну, и это большинство в основном идет на войну. Все сырье, которое продается, идет на войну. Как бы. Если мы бы что-то производили, да, для сельского хозяйства, там, для народного хозяйства, то это могло бы ударить еще по там, экономике общей. Ну, так как мы ничего не производим, мы только производим ресурсы, э, которые продаются за границу. Там, или перерабатываются там в бензин и прочее разное, где-то за пределами, да, то, в принципе, нанесение удара не наносит удара по мирному населению, но приводит к тяжелым экономическим последствиям. Вот и все. Подожди, а как же, у нас же дроны производятся, которые отправляются на войну, они уже там тысячами производятся, а квадроциклы, мы же тоже все Ну, равно и таким образом поставляем на войну, э, да? А вот эта волонтерская помощь, там же тысячи тонн идут вот по этой железке или там, я не знаю, какими это путями. скорее Это скорее, скажем так, пиар, да, и скорее просто вы не представляете масштаба всей этой войны, да, что, насколько я знаю, вот я слышал, что где-то в сутки теряется около 20 тысяч дронов как бы, в сутки на войне. Понимаете, как бы, это еще считается, как бы, ну, не максимум, как бы. И так что что-то там производит республика, там квадроциклы, ну как, никто не считал, сколько теряется квадроциклов, да, но это просто расходный материал, который, не знаю, если вся республика выйдет делать дроны или там квадроциклы, оно никакого вообще влияния там, да, там, на один, ни на 2 дня войны не окажет. Так что, ну, как-то вот переоценивать, да, это скорее как бы, ну, скажем так, показывают моральную деградацию нашего населения, которые помогают войне, которые вот поддерживают это все. Ну и чем проще их будет как бы потом наказать. Ну да, все те, кто поддерживает войну, они должны быть готовы к тому, что война придет в их дома. Правда? Да, да. Слушай, а вот такой еще вопрос тогда. Ну, не будет ли это вот вообще сильным таким психологическим давлением? Что вот, дескать, бойтесь, мы к вам придем и до вас доберемся. Или, например, с той точки зрения, что народ поймет, что федеральный центр, Россия, Москва, Кремль, да, их никак не защищает. Ну вот нету, не Эм, будет ли такой цели? Мне кажется, цель тоже вполне такая хорошее. Психологическое давление на население национальных республик. Для того, чтобы они не поддерживали войну. Нет? Ну, по-моему, хорошая, есть же телеграм-канал, да, погибшие Республики Саха, да. Вот это вот, я считаю, самое лучшее моральное давление, да. Когда открываешь, и в один день может 50 человек быть убитых. Ну, погибшие, там, пропавшие без вести. Вот это вот, это лучше всяких там вот этих операций, лучше всяких там телеграм, ну, этих всяких там, как сейчас надо, ИПСО, да, лучше всяких ИПСО. Вот каждый день можете открывать этот список погибшей Республика Саха и смотреть, блин, да, вглядываться в эти лица, какие они молодые, да, смотреть, сколько у них детей, смотреть, какие у них специальности, да, сварщик, там, дальнобойщик, да. И вот он как бы, вот он сейчас все, был и нету, все как бы, дети-сироты, да, как бы этот, мать потеряла сына, там, ну, родители детей, как бы, семья отца, брата. Так что вот, ну, вот это лучше, я считаю, как бы, вместо всяких этих операций. Мгм. Мгм. Понятно.
Понятно. Ну, мне кажется, не началась ли какая-то новая фаза войны вообще? Как это скажется, кстати, еще на переговорах, интересно мне, которые сейчас. Никак не скажется, потому что, ну, это переговоры фикция, да, все знают, что Россия как выдвигает требования, которые, ну, не сама не будет выполнять и, в принципе, ну, неприемлемые для Украины. Поэтому все это вот, скажем так, ну, фикция. Они просто изображают, да, международную деятельность, они вот показывают там, не знаю, кому, Трампу, там еще кому-нибудь, что они вот, да, садятся за стол переговоров, но ни одна, ни другая сторона, все знают, что это как бы ни к чему не приводит, и это просто вот так это, ну, пустое времяпровождение. Мгм. И все-таки, да, если вот такая операция, подобная паутине, возможно на территории Республики Саха, вообще что может защитить? Ну, странный, конечно, вопрос, да, потому что как бы, ну, и тем не менее, ну, существуют у нас какие-то, я не знаю, системы ПВО, которые бы защищали республику, населенные пункты, Да да, при ну, чем тут пусть ПВО? самые, При пусть чем? самые крупные. Нет, при чем тут ПВО, да, как бы, это же все делают люди. А от людей защиты нету. Это же вот эти всю операцию «Паутина» делали граждане России, там 90%. Как бы. И также, если что-то в республике захотят сделать, это будут делать граждане республики. И таких, поверьте, хватает, как бы, да, даже среди наших рядов, да, как бы, что э, даже есть те, которые Саха, которые воюют в Украине с оружием в руках против России, да, и если нас попросят, пожалуйста, мы всегда как бы готовы бороться с режимом в глубоком тылу. Вот и все. Я не вижу никаких препятствий, чтобы кто-то там мог помешать кому-то сделать какую-то операцию. Мгм. Хорошо. Тогда вот такой вопрос. Какие, на твой взгляд, вот ты как военный, самые такие уязвимые объекты у нас в республике? Ну, это РЭС? ВСТО труба? Нет. Труба ВСТО плюс каскад Вилюйских ГЭС, который дает электроэнергию на алмазодобычу и угледобычу. И железная дорога. Все вот как бы с помощью, ну, все то, с помощью чего добывается сырье и выводится сырье. И это все как бы, в принципе, если остановится алмазодобыча, ну, для населения это не жарко, не холодно, да, как бы остановится там течь нефть по ВСТО, да, мы даже не заметим, да, для нас, в принципе, ну, имею в виду жителей республики, да, ничего не изменится, как бы. Если перестанет как бы добываться уголь там на ЛГ, тоже ничего не изменится. В принципе, содержать миллион населения, они и так Москва содержит его как бы ну на нищенском, да, как бы на минимальном потреблении, там ни дорог, ни там инфраструктуры, ничего. Ну, в принципе, поддерживать это даже как той работы, которую люди сами делают, достаточно. И с этой точки зрения республика идеальный вариант, как бы, что если остановится там добыча алмазов там, или добыча, ну, перестанет течь нефть, там, Мгм, мгм, газ, то, в принципе, ничего особо не изменится. мгм, мгм. Хорошо, понятно. Ну, то есть, Для населения, да, мы как были нищими, да, так и останемся, в принципе. Поэтому, к сожалению, так. э, да, только если это нефть, газ, там, алмазы, уголь будут приносить доход республике, только тогда это будет влиять на население, ну, на благосостояние жителей. А когда это все уходит в Москву, ну, будет оно, не будет, да, как бы А, абсолютно кстати, никакой разницы. кстати, аэропорт тоже является целью, аэропорты, потому что золото и алмазы вывозятся самолетами. Там никакая железка, Ну, никакой морской путь, ничего не надо. ну, не будет аэропорта, будут вывозить там, не знаю, речным транспортом, автомобильным, железнодорожным, это много. Это является следствием, да, как бы алмаза, если, ну, конечный продукт. А вот если само, как бы, производство, а добыча алмазов очень энергозатратный, как бы, ну, процесс.
Да и золото, в принципе, там достаточно легко тоже остановить. Ну да, это, кстати, я вот посмотрела чистую выручку, чистую прибыль, допустим, Алросы за прошлый год, там больше 20 миллиардов рублей. Или, допустим, Нерюнгринский угольный разрез, тоже больше 20 миллиардов рублей чистой прибыли у них. У Ну, Сургутнефтегаза вообще триллионные прибыли. И мы же этого да, ничего да. не видим. Это же все... Ну, конечно. Ну, мимо, да, да. Ну, это как сказал этот Максимов, да, что ну, туземцы, понимаете, вот у туземцев тоже там что добывают, но они как бегали там с копьями там и бегают, да, и то же самое про нас, как бы, да, говорят, да, что вот якуты жили в своих юртах, да, пасли коров, ну так и будут продолжать, да, зачем им знать, там, зачем им пользоваться этими благами, как бы, от этих алмазов, золота, нефти, газа. Хорошо. Ну и вот, наверное, все-таки последний вопрос я тебе задам по поводу... Мы же все ждем, когда это все закончится на самом деле, да? Еще раз, пожалуйста, прогноз. Когда закончится? Когда закончится? Когда закончится? Когда наступит экономический коллапс в России. Когда вот реально в республике будет нечего кушать, да, не будет электричества, не будет газа, вот тогда можно будет точно сказать, да, все, война заканчивается, уже все, скоро закончится. Ну, как этот, яркий пример, вот Вторая мировая, да, как в Германии начала заканчиваться, блин, там, соль, спички, все там, как бы пропадало все ушло на войну, все на поддержание, как бы, плюс тотальные бомбардировки, не было света, куча беженцев. Ну вот, то есть люди поняли, война скоро заканчивается. И тоже было там с Японией, там, поэтому, ну, как только вот, а уже все же видят, что уровень жизни ухудшается, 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 да, как бы там, доллар туда-сюда скачет, баррель падает, жизнь дорожает, уже машин нету нормальных, одни китайские. Ну, все, конечно, говорят, что жизнь налаживается, все хорошо, но по факту-то жизнь ухудшается. И вот когда она ухудшится до невозможности, когда уже, как скажем так, тот доброволец, который хочет на войну, не сможет поехать, потому что не будет работать ни железная дорога, не будет бензина и не будут летать самолеты, вот тогда война остановится. Да, берем на заметку, да? Все, кто нас слышит, настоящие якутские патриоты, настоящие якутские националисты, берем слова Влада сегодня на заметку. Так, Ну, я подожди, это уже, я это уже давно говорю. да, ты уже это говорил.